Привет всем! С вами снова я. И сегодня я буду делать такой урок, э, типа как правильно покрасить. Ну, в общем, мне нужна будет раскраска. У меня в данном случае вот такая. Сегодня я буду красить вот эту девочку. Кожу я ей уже, кожу и глаза я ей уже покрасила. Сейчас надо лампочку повернуть. Так, вот, кожа у нее уже покрашена. Вот. Сегодня я буду ее просто красить. Нам понадобятся акварельные карандаши, которые у меня лежат вот тут. Я сейчас их всех вытащу, Потому что мне удобнее, когда они вытащены. На самом деле я уже красила этими карандашами. Они хорошие. Ну, есть и получше, просто мне пока что вот начинающие. Кожу я красила вот таким карандашом. Таким светлым таким телесным, вот, а, кто хочет, может посмотреть на коробочку, карандаши у меня вот такие вот, а, да, дождь 24 цвета, арт-формат, тут просто упаковочка, там еще внутри лежала вот эта картоночка, которая разделяла карандаши, вот, упаковочка, ну, вот я ее, вот, запоминайте, вот такая арт-формат. И пуль... Это пока что для начинающих. Сейчас я буду красить ей волосы. Если что, это девочка-ангелочек. Вот, буду ей красить волосы. Волосы я ей раскрашу. Пока не совсем придумала, каким цветом. Но я, наверное, вот у меня сейчас на выборе стоит коричневый. Вот такие коричневые. Одним я буду делать тень на волосах А другим я буду делать Сами волосы И еще Блондинку Я наверное сделаю ее пока что коричневой Такой, как шатенкой Наверное Вот Возьму и буду красить Тут это вот ободок, поэтому тут я его красить не буду Тут я Такие и волосы В общем я пока что крашу Волосы крашу. Не обращайте внимания, там у меня такая фигня лежит. Так, вот это волосы. Ну, возможно я буду тень делать этим же цветом. На самом деле он тут потемнее. Вот такой цвет. Ладно. Пободок я почему-то начала закрашивать. Э -э, пробовала не так. В принципе, стирается. Пятерка. Вот Сейчас я снимаю опять одной рукой. Ибо на планшет мне неудобно. Ободок я и сделала синий, поэтому сейчас я его вот так вот сразу раскрашу, наверное. Таким вот цветом у него будет ободочек. Тут вот он не проделан на линии ободка. Это именно ободок, а не волосы. Вот. Также карандашами можно делать такие блики. Потом э, покажу в следующем видео, как это сделать. Мне надо вот... мне будет, наверное, несколько частей. То есть, как покрасить волосы. Вот это первое. Потом, как покрасить э, одежду. Про кожу я не буду делать, наверное. Но, может быть, сделаю. Потом только. Вот. Так, вот я ей докрашиваю часть волос. И такой... Этот цвет такой... Молочно-коричневый. Такой, наверное, шоколадный. Типа молоком. Так, теперь я возьму розовый. Вот этот вот. А я забыла сделать тени. Тени делаются карандашом или этим же надавливая, или каким-нибудь другим, потемнее. Вот так вот я сейчас сделаю ей тени на волосах. Но ну, это может быть даже не совсем урок, а просто как делаю я, потому что я могу ошибаться, я не профессионально вообще-то рисую, как бы. Я не профи по краске, так что я могу ошибаться. Дизлайки и критика принимаются. Ну, мне как-то пофиг. Ну, вообще-то... Ну вот у меня такая легкая тень. Тут тут. Обычно я делаю ее немножко другой, побольше чуть-чуть тень. Теперь я возьму розовый и раскрашу вот эти вот точки на голове. Я не знаю, что это, но они будут розовые. За мой карандаш валяется синий. Такой вот розовый. Так вот у меня получилось, ну, тут на камере видно, что они не прокрашены. На самом деле они прокрашены, просто у меня вот свет неправильно падает, и камера не может уловить то, что прокрашены. Это так кажется. На самом деле они все прокрашены. Вот. Волосы я покрасила. -),은 -).은 Наверное, все на этом пока что. Я в следующей части расскажу, как покрасить ну, одежду, наверное. Э, с вами была Жанна. Если понравилось видео, подпишись на канал, ну или поставь лайк, мне в общем без разницы, что ты сделаешь. Э, пока!